дорогие наши гости из нашего города и аборигены. Наш замечательный сквер, сколько тут берез, скоро все растает. Да. Будет травка, цветочки. Ты пока рассказывай вот про этот снег и про эти лужи этой травки. Снег тает, но постепенно вымерзает. Поэтому прогноз не затопит. Мы победим этот потоп. Погода на завтра ожидается. Солнце. Посмотрите направо, посмотрите вместо налево. Вместо шквального штормового ветра прогноз в погоды. Нашем городе тихо, спокойно. Никакие линии электропередач не рвутся, крыша не слетает. Солнце светит, мы счастливы. Все, ура! Счастливы!